какие ж товары вы грузите, люди торговые? Соболя да бобры, горностаи, куницы, шкуры медвежьи да рысьи. Корабль-то хорош, да надежен ли кормчий? Кормчий у нас знаменитый, сам Степан Емельяныч. Ходи веселей! Ходи веселей! Поплясывай! Поплясывай да поглядывай! Сбитень, горячий сбитень! Эй, сбитень! Пироги, баранки, баранки, пироги горячие. Яблочки, яблочки наливные, яблочки. Пряники печатные. Полдень. Дружинушки, храбрый обед. Батюшка идет. Дочери вы мои милые, дочери любезные, уходит поутру мой корабль в чужедальние края, заморские страны. Мало ли, много ли времени проезжу, не ведаю. Наказ мой — жить без меня мирно и дружно, а зато привезу я вам гостинцы любые, какие сами пожелаете. Говори ты, Свет Гордея Степановна, дочка старшая. Привезите мне злат венец, самоцветными камнями изукрашенный, чтоб горели они голубыми огнями подводными, мне на гордость, всем на удивление. Постараюсь, Гордеюшка, поищу. Ну, а ты что скажешь, дочь Любавушка Белолебедушка? Привези ты мне безделицу, зеркальце хрустальное, по виду простое, но чтобы, глядя в него, я не старилась. Чтоб краса моя девичья не терялась. Слыхал про такое, слыхал. Поищу. Твой черед, Настенька. Дочка меньшая, любимая. Видала я во сне цветочек аленький, краше коего нет на всем белом свете. Цветочек! Да еще аленький. Прощай, Настенька! Привезу тебе твой цветочек аленький.
Беру, беру любови моей на забавушку. Ай да город чудной, ай да люди веселые. Вот чудеса, ай красота. Глянь, Степан Емельянович, глянь! Вот он, Злат, венец для Гордей. Не пора ли воротиться, Степан Емельянович? Все товары распроданы, все гостинцы закуплены. Не все. Цветочек аленький остался. Где искать? У каких берегов? Глянь вокруг. Рыбы летать начинают. Под волною огни загораются. Чудища всякие. Миру конец. Где же конец? Может, только начало? Ветер попутный. Мы подали заглянем. Убрать паруса! Навались! Тяни! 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 Где-то я очутился. Где дружина моя? Где корабль? Это что за царство такое? Разведаю.
ни мосточка, ни лодочки. О, чудеса! Попробуем. Али нет никого? Али нет никого? Отзовись, хозяин невидимый! Хозяин невидимый! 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 Богато здесь! Да пирогов бы с дороги метку! Ай, спасибо! Ай, да щи! Знаменитые пироги! О, славно! Ха! Будьте здравы, хозяин с хозяюшкой! Хлеб за соль, спасибо. А все-таки чудно. Так вот он, цветочек аленький. А что ты сделал? Как посмел ты сорвать мой любимый заветный цветок, утеху всей жизни моей? Умереть тебе зато смертью безвременной. Смерти я не боюсь. Зачем сорвал цветок? Меньшая дочь, Настенька, проси. Дочка, Настенька. Ну, хорошо. Отпущу тебя домой невредимого, подарю и цветочек аленький. Только дай ты мне слово верное,
что приедет сюда одна из дочерей твоих. Что? Не бывать тому. Обиды ей никакой не сделаю. Будет жить в чести и приволье. Нет. Не знаешь ты сердца отцовского. Ступай. Поклонись родимой земле. Повидай дочерей. Ну, а коль не приедет никто, на утренней заре одень на мизинец кольцо, сам воротишься. Вот он! Жив! Здоровёхонек сам Степан Емельяныч! Слава! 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 Ой, красота! Ой, умора! Кс-кс-кс-кс! О! Да отойди же ты от зеркала. Дай мне на отцовский подарок поглядеть. Поглядеть? Так вот ты какой. Цветочек аленький. А за то, что сорвал я цветок, и грозило мне чудище смертью безвременной. Дочерям-то сказал? Знают? Не сказывал и не буду. Моя вина, мой ответ. Слово дал поутру воротиться на тот остров далекий. Степан! Степанушка! Зарею надену кольцо и прощай, друг Кондрат. Степан! Береги мой корабль, дочерям моим любимым. Будь за место отца родного, особливо Насте. Вот ты какой! Цветочек аленький. Нет, батюшка любимый, не твоя здесь вина, а моя. Для меня ты сорвал цветочек аленький. Мне и ответ держать. Настенька? Настенька! Прости свою дочь неразумную. Настенька!
Я вернула цветок. Спасибо, Настенька. Здравствуй, хозяин неведомый. Здравствуй. Для меня сорвал отец цветочек аленький. Знаю, все знаю. Вот меня и наказывай. Нет, не накажу, а награжу тебя за сердце твое доброе. Я? Нет, не я. Нет, я! Спасибо, хозяин ласковый. Красивы твои наряды. Да сарафан мой милее мне. Хорошо. Настенька. Но знай, все здесь твое. И это и этот дворец, и это все. Все твое. Спасибо, хозяин ласковый. Но богатства твои мне не надобны. И колечко возьми. Колечко оставь. Захочешь домой воротиться? На правый мизинец надень. А пока сделай милость, будь гостьей моей. Часто снятся мне рощи заветные в нашем светлом любимом краю. Не нужны жемчужины.
Испугал я тебя, Настенька. Ты и слышать меня теперь не захочешь. Ты прости меня, мой сердечный друг. Выйди ко мне. Не испугаюсь я больше вида твоего страшного. Нет, Настенька. Видать, не судьба. Заветное колечко у тебя на руке. Ты вольна. Улетишь, не воротишься. А я с тоски печали умру. Что ты? Не могу я за ласку твою, за доверие сердечное, черным злом платить. Спасибо, Настенька. Диво! Диво-то какое! Катись, катись, яблочко наливное, по блюдечку посеребренному. Покажи нам страны далекие, снежные. Снег пушистый, да мягкий. Совсем как у нас зимой. Катись, катись, яблочко. Подивись, Настенька, на царство подводное. На каменья самоцветные, на жемчуга бесценные. Кони-то! Кони-то смешные! А вот, Настенька, узнаешь? Берег родной. Нет, не надо. Об отце, о батюшке, о сестрицах милых не напоминай. Не тоскуй, Настенька. Не в плену ведь ты, не в неволе. Побывай у них, погости. Батюшка, батюшка родимый! Настенька! Горнея! Любава! Настенька вернулась! Настенька, доченька. Сестрицы! Сестрицы милые! Ах, шелка! Ах, парча! Жемчуг розовый! А нам подарки привезла? А нам подарки? Подарки? Да, подарки! Ах! Мне. Ой. Стосковалась по дому родимому. Как узнал он об этом, отпустил в тот же час. Настенька, голубушка. Только жаль мне его. Добрый он и несчастливый. Обещала вернуться на вечерней заре. Ох, умна ты, сестрица! Обманула рода противного. Умна, да хитра! И в мыслях у меня обмана нет. Если в срок не вернусь, ровно в 8 часов, он умрет от тоски. По делам ему! Вот уж не жалко, ни чуточки. Уймитесь, сороки. Уж если нас такими подарками одарила, то какие же у нее
Во дворце богатства неслыханные. Неслыханные? Да невиданные. И все ей, хоть я и сестра старшая. А я средняя. Знаешь что? Обещала вернуться на вечерней заре. Не просите, сестрицы. Бьется сердечко, стучит. Чует беду неминучую. Торопишься. Родимый дом чужим стал. Не милы мы тебе. Целый час впереди. Успокойся. На зарю погляди, а кто ставни закрыл? Сестрицы милые, да за что же? Остановись, солнышко! Погоди! Где же ты, мой верный друг? Что же ты меня не встречаешь? Сердечный друг, никогда я тебя не покину. Настенька. Так что же это? Ой! Настенька! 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 Пожалела ты меня, краса ненаглядная! В образе чудища безобразного. Полюби теперь в образе человеческом. Обратила меня злая колдунья в чудище, в диво лесное. Наложила заклятие. Жить мне в образе страшном, пока не полюбит меня краса девица за душу беззлобную. За сердце чистое. А теперь, коль я люб тебе, Настенька, нет больше ведьмы колдуньи.
навеки рухнули темные чары.